Наш семинар продолжается сегодня, и я проповедую два учения подряд. Сейчас и в 2:60 это будет продолжение с продолжением. Так что сейчас я хочу, чтобы мы открыли Евангелие от Иоанна. 6 глава, с 1 по 14 стихи. Евангелие от Иоанна, 6 глава, с 1 по 14 стихи. Иисус Господь, и Он благ всякое время. Он чудный, Он великолепный, нет подобного Ему. Он царь царей, Господь господствующий. Он Бог большой. И Он хочет, чтобы мы тоже были большими. Друзья, я верю в успех. Я говорю, я верю в успех. Я верю, что Божий план и взгляд на жизнь это то, чтобы жизнь была успешная для своих детей особенно. Если Он Бог, почему нам должно быть хуже, чем тем, которые живут без Него? Я верю, что это абсолютно должно быть наоборот. Я работаю над этим. Моя цель и моя мечта сделать прихожане этой церкви самыми сильными и выдающимися людьми на Украине, в Киеве в течение последующих 10 лет. То есть 2010 или 2015 лет самые мощные люди будут прихожане церкви. Это похоже на сказку. Но каждый человек говорит потому, то, что ему известно. Каждый человек говорит потому, то, что ему открыто. Если, и я уже это доказал. Это не может быть сказка для тех людей, которые уже видели то, что Бог сделал с нами в протяжении этих лет. И для тех людей, которые знали, где они были, до того, как они познакомились с этим ничтожным рабом Божьим. То есть, они убеждаются в том, что это не может быть только слово. Все то, что мы делаем, жизнь людей, которые окружают нас, показывает, что это реальность. И мы это сделаем. Через 10 лет придите, посмотрите. Придите, посмотрите. Не все члены, может быть, станут таковыми, но найдутся люди, которые возьмут то, что мы учим. Найдутся люди, которые поверят в то, что мы учим. Найдутся люди, которые не только будут слушателями слова, но и найдутся некоторые, которые станут исполнителями слова. И это невероятный план Божий исполнится в их жизни. И, конечно же, это не имеется в виду только в Киеве. Это имеется в виду всякий, кто, когда река течет, это не только для жителей побережья этой реки. Всякий, кто может, пускай идет. Бог, Господь здесь образовал ручье огромное. И каждый желающий может прийти и набирать себе сколько хочешь. Просто приди и пей. Господь не может быть жадным в отношении воды. Это принадлежит всем для блага. Аминь. Итак, я хочу говорить пастырям сегодня, и служителям, и всякий, кто желает состояться в жизни. В последнее время, после того, как Бог мне положил это желание в сердце, я очень сильно проповедую о том, как состояться. И в церкви, и в служении, и как взять выдающимся и могущественным человеком. И опять я буду говорить об этом. Сейчас я хочу, чтобы мы читали с первого стиха по 14. Кто-нибудь открыл? Очень известное местописание, которое даже, как это ни странно, апостол Тов тоже использовал, пока он здесь. После этого пошел Иисус на ту сторону моря Галилейского, в окрестности Тивериады. За Ним последовало множество народа, потому что видели чудеса, которые Он творил над больными. Иисус зашел на гору, и там сидел с учениками Своими.
Приближалась же Пасха, праздник иудейский. Иисус, возведя очи и увидев, что множество народа идет к Нему, говорит Филиппу: «Где нам купить хлебов, чтобы их накормить?» Говорил же это, испытывая его, ибо сам знал, что хотел сделать. Филипп отвечал ему: «Им на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них досталось хотя бы понемногу». Один из учеников его, Андрей, брат Симона Петра, говорит ему: «Здесь есть у одного мальчика 5 хлебов ячменных и 2 рыбки. Но что это для такого множества?» Иисус сказал: «Велите им возлечь». Было же на том месте много травы. Итак, возлегло людей числом около 5000. Иисус, взяв хлебы и воздав благодарение, раздал ученикам, а ученики — возлежавшим, также и рыбы, сколько кто хотел. И когда насытились, то сказал ученикам своим: «Соберите оставшиеся куски, чтобы ничего не пропало». И собрали, и наполнили 12 коробов кусками от 5 ячменных хлебов, оставшимися у тех, которые ели. Тогда люди, видевшие чудо, сотворенное Иисусом, сказали: «Это истинно тот пророк, которому должно прийти в мир». Аллилуйя. Конечно, мы знаем эту историю очень хорошо здесь. Здесь огромная проблема возникла. Какая проблема? Проблема в том, что 3 дня и 3 ночи были с Иисусом около 20 000 человек, которые не кушали, только благодаря помазанию они оставались с Иисусом. Это невероятно. Сейчас даже один целый день нам тяжело сидеть, весь день. Мы берем перерыв. Но с Иисусом они были там 3 дня, не кушали, только слышали, кормились из его духовной пищи. И, конечно, Иисус, он очень сострадательный человек. Всего нужно учиться у Иисуса. Он понимал нужды людей, даже когда они не видели их нужды. Он сострадал им, даже когда они себя не сострадали, не зажалели. Он видел нужду в том, что нужно их кормить. Иисус сказал им: эти люди были с нами долгое время, и слишком долго. Нужно их накормить. Найдите им, что кушать. 5 стих. Иисус возвел глаза и, увидев, что множество народа идет к нему, говорит Филиппу: дай нам купить хлебов, чтобы их накормить. Говорил же это, испытывая его, ибо знал сам, что хотел сделать. Проблема. Нужда накормить народа. И нечем вроде бы. Но написано, сам Бог знал, что нужно было делать. Он знал the ответ. Я хочу проповедовать сегодня на тему: обнаружите свои ресурсы. Обнаружите свои ресурсы и употребляйте их. Филипп отвечал ему: им и на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них досталось хотя понемногу. Один из учеников его, Андрей, брат Симон, говорит ему: здесь есть у одного мальчика 5 хлебов, ячмени и 2 рыбы. Но что это для такого множества? Окей, множество, которое нужно было кормить. Филипп говорил: даже деньги, которые у нас есть, не хватит, чтобы это сделать. Их слишком много. Андрей нашел лучший вариант. Он говорит, что есть что-то ничтожное, маленькое. Но что это для такого множества? Друзья, то, что Бог призывает нас с вами делать, то, что мы должны исполнить в нашей жизни с вами, оно всегда больше нас. Если твое призвание и твоя задача, твоя цель в жизни не больше тебя, это не от Бога. Если то, к чему ты призван делать, не пугает тебя, не ошарашивает тебя,
тогда это не Бог тебя говорил. Если твоя цель и твоя задача не могущественная и не множественная, тогда ты сам придумал его. Когда это Бог дает задачу перед тобой, ты обязательно должен себя чувствовать беспомощным перед этой задачей. Если ты видишь твою жизненную задачу, и ты не чувствуешь себя беспомощным, ты чувствуешь, что ты можешь все делать ты сам, то, скорее всего, Бог отношения к этому не имеет. То, что Бог дает человеку делать, всегда больше человека. Это так, как здесь. Бог говорит им, накормите народа, дайте им есть. Они говорят, ну что, даже все деньги, 200 динаров не хватит, чтобы накормить их. Ты говоришь, что здесь 2 хлеба, 5 рыбок, но это вообще ерунда. Больше 20 тысяч человек, мы ничего не можем делать. То есть задача больше возможностей. Цель накормить народа. Эта цель была больше, чем их ресурсов и их средства на исполнение этого. Однако то, что мы должны заметить здесь, это то, что до того, как Бог дал тебе эту задачу, до того, как Он дал тебе эту цель в жизни, Он уже знал, что делать, чтобы его исполнить. Потому что написано, что ибо Господь задал им этот вопрос. Но дал им это задание, зная, что нужно делать. Он сам знал, что ему надо делать. То есть ресурсы, обнаружите свои ресурсы, я говорю об этом, я проповедую о том, как обнаружить свои ресурсы. Обнаружите свои ресурсы, используйте их. Есть все ресурсы, чтобы вы состояли в жизни. Все уже есть. И Бог знает об этом. Какая ваша цель, какое ваше стремление, кем ты хочешь стать, как ты себя видишь. Если вы пастор, что вы хотите построить, какое ваше видение, какая ваша цель, что вы хотите. Если оно есть у вас определение или понятие того, что вы хотите, то Бог не видит проблему. То вы можете это достичь. Здесь написано, 6 стих, говорил же это, испытывая его, ибо сам знал, что хотел сделать. Прежде чем Бог проговорил вам, кому Бог проговорил вообще-то, давайте с этого начнем, кто знает, зачем он живет, и кем он будет, кто знает его цель в жизни, кем он хочет быть. Большинство, да? Хорошо, опустите руку. Это Бог вам проговорил, правда? Вы же не придумали это. Но если это Бог вам проговорил, поймите, это принцип. Принцип Божий такой. Прежде чем Он вообще это сказал, Он уже знал, как это сделать. Но это принцип, напишите. Прежде чем я получил, Бог знал, что я могу это делать и как не это сделать. Но почему я говорю, почему мы все-таки ошарашиваемся, когда мы слушаем и мы видим то, что Бог говорит нам делать, это потому что то, что Он знает, мы не всегда знаем. Это из-за разницы между нашим познанием и Его познанием. Есть большая разница между тем, то, что мы знаем, и то, что Он знает. Если мы будем увеличивать то, что мы знаем, и мы будем побольше знать того, то, что Ему известно, мы будем жить без страха. Мы будем жить спокойную жизнь. Мы будем жить жизнь абсолютной уверенности. Жизнь, которая будет приводить окружающих в шок постоянно от того, что мы будем говорить. Потому что то, что мы всегда будем говорить, будет больше не только их, но они им покажется, что то, что мы говорим, больше нас. Да? Оно и должно быть больше.
Так что Бог, который дал задание, написано, прежде чем Бог сказал им, накормите людей, Он знал, что делать. Он знал, как это делать. Ему все было известно. Это значит, если Бог сказал вам, я не знаю, какое задание Он вам дал. Если Он вам дал какое-то задание, допустим, привести к Богу, к себе, спасать целый город или целую область, или привести, скажем, миллион человек к Богу. Вы скажете, а я девушка молодая, женщина молодая. Ну как я смогу это делать? Ну невозможно. Но если бы Бог не приготовил все способы, как это сделать, и если бы Он не видел это уже сделанным, вы бы вообще не услышали это с Его уст. Алло, очень часто многие из нас сомневаемся в том, что Бог дал нам, и призвание, которое Он дает нам. И мы часто думаем, это Он или не Он? Или я сам придумал? Я не знаю, но если это Он, я не вижу возможности, как это может состояться. Я хочу успокоить вас. Если бы Бог не дает вам это видение, оно бы вам не пришло вообще в голову. То, что вы смогли это представить и видеть, значит, именно вам Бог это дает, а не Ему. Потому что то, что вы представляете, то, что вы говорите, Он это даже не думал, задумался об этом. Вы понимаете, о чем речь? То, что Бог вам это дал по мысли, это значит, что у Него в сердце это есть. Другое дело, что вы должны обнаружить ресурсы, какими должны быть выполнены эту задачу. Проблема в нашем поколении не в том, что мы не имеем видение, но проблема в том, что мы не знаем, откуда взять силы, средства и ресурсы на исполнение нашего видения. Это серьезная проповедь сегодня будет. Это очень серьезная проповедь. Откуда вам брать? Кто знает, у кого уже есть все ресурсы, кто знает, что у него уже есть все, что ему надо, чтобы исполнить. Раз, два. Все уже есть у вас. То, что вам надо, чтобы исполнить ваше призвание. У Бога. Хорошо, у Бога, да, мы все это знаем. Но у вас, вы знаете все, как вам. Допустим, я это еще не знаю. Я знаю видение, которое Бог мне дал. Но я не знаю, как это делать. Я даже не знаю, я не знаю, может быть, я не знаю, как некоторые вещи делать. Но меня не хватает. Я не знаю, откуда брать ресурсы. У Бога просить. Хорошо. Но поэтому я хочу проповедовать об этом сегодня. Конечно, это значит, что я не все знаю. Но я кое-что знаю. И то, что мы будем говорить сегодня, по крайней мере, даст нам пути и направление, и способы получить и идти, и находить, где наши ресурсы находятся. Вот, хотя бы так. Куда вам идти, чтобы брать ваши ресурсы? Я, допустим, не имею все ресурсы, которые мне нужны, но я знаю, куда идти, чтобы брать их. Что делать, чтобы они были у меня? Это серьезные, жизненные пути. Мне нужно будет вся жизнь, чтобы это делать. Но, когда вы знаете, лучше, чем когда вы не знаете. То есть вы знаете, что лучше знать, что делать, чем не знать вообще, что делать. Вот, поэтому, если Бог положил видение и задачу в сердце любого из нас, поймите, что причина, почему Он положил, это второй принцип. Причина, почему Бог открывает или открыл вам цель или Его видение в отношении вашей жизни, почему Он вам открыл, это потому что Он знает, именно вы можете это делать. Он знает, что именно вы
можете это делать. Третий принцип, который вы должны заметить. Если Бог вас спросил что-то сделать, да третий, то Он уже дал вам все, чтобы это сделать. Все ресурсы, чтобы это делать. Они могут быть невидимые, но они есть где-то. Если у кого-то ребенок здесь, маленький ребенок, есть ли здесь? Нет маленького ребенка? Нет, здесь. Дайте сюда ребенка. Мальчик. Приведите его сюда ко мне. Как его зовут? Саша? Давай, Саша. This is nice. Привет. Саша. Маленький Саша. Мальчик. Кто из вас знает, что в этом мальчике есть все, чтобы он стал отцом? Маленький. Держит в одной руке. Гуляет. Он не понимает право от лева. Но вы знаете, что он папа. Поэтому, когда мы говорим, Бог ему дал ведение и задачу стать отцом и папой. То есть вы знаете, что все это заложено уже в нем. То же самое с вашим призванием. Если бы это была девушка, маленькая девушка, представим, что это Саша, маленькая девушка, то есть вы знаете, что девушка, какая бы она маленькая не была, что в ней заложено все, чтобы быть мать. Что в этом мальчике, то есть вы знаете, что дети внутри нее, дети внутри нее. Внутри него. Дети внутри него. Вот, он такой маленький, да? Но он содерживает в себе столько же людей, как в этом зале. Божьи ресурсы, чтобы производить столько же людей в этом комнате, есть заложены в нем. Поэтому, когда Бог говорит, что я поставил тебя отцом многих народов. Давай сюда. Если Бог тебе сказал, я хочу покорить тебе целые народы, ничего особенного в нем, маленький парень с Украины, деньги у тебя есть, чтобы вообще летать? Или купить один билет от? Нет. Вот, нет. Тем более, сколько народов, чтобы покорить, сколько бил в этих всех народов? Нет. Живет в Киеве. Но кто из вас знает, что если Бог это сказал, если это пришло ему в ум, в дух, это уже доказательство, что все ресурсы, чтобы он стал ими, заложены в нем. То же самое, как вы. Но проблема в том, что то, что вы не знаете, что у вас есть, вы не можете пользоваться. То, что вы не знаете, что есть у вас, если вы не знаете ваши ресурсы, вы не сможете ими пользоваться. Так что, поэтому я проповедую на эту тему. Обнаружить, найти свои ресурсы. Какие ваши ресурсы, как найти их. Так что я хочу говорить и выпустить нам руки сегодня. Те ресурсы, которые нам нужны, чтобы стать тем, кем мы должны быть. Те ресурсы, и все силы, и все средства, все возможности, все, что нам нужно будет, чтобы состояться. Как нам находить их? Откуда нам брать его? Видите ли, у всех нас есть причина, почему мы можем все можем объяснить и давать какие-то причины, почему мы не успешны. Допустим, вы в зале. Почему вы не миллионер? Окей? Или почему у вас нету машины? У кого нет? Или почему у вас нету денег нет? Да? Хорошая причина. То есть справедливый суд. Почему у вас нету квартиры, допустим? Или почему у вас нету тысячной церкви? Или почему у вас нету 5000 церкви? Кто-то скажет, мой город тяжелый. Кто-то скажет, закон не позволяет. Кто-то скажет, я не знаю.
Кто-то скажет, у нас все есть причины, почему мы не успешные. И если мы находим успешные люди, если мы говорим, допустим, в Беларуси, в Минске, один пастор мне говорит, церкви, у нас 50 человек в церкви. Я говорю, почему? Я говорю, все Беларусь такая. Церкви не растут. Ни одна церковь не растет. Я говорю, но я знаю в Беларуси церкви, которые около 800 человек, или больше 800 человек, или около 1000 человек. Говорят, ну да, вот эти есть, ну некоторые. Я говорю, вы же говорите, что не растут. Да, не растут. А почему они все некоторые 800, они все 50? Там, где никто не растет, кто-то вырос. Там, где мы говорим, что ничего не получается тяжело, кто-то есть там, кто успешный. Кто-то есть там в Киеве. Кто-то говорит, в Киеве уже пересечены Евангелие. Люди все уже знают. Люди уже не идут к Богу. Кто вам сказал? Есть причина. У каждого есть свое оправдание. Люди не каются. Кто тебе говорит? Брось эту ерунду. А ты говоришь, а пастор Сандрей, почему у него и Генри в церковь? Он скажет, потому что они выступают по телевизору. А почему у того церковь? Это потому что они иностранцы. Наш народ скорее пойдет к иностранцам, чем своим. Тогда почему у той церкви, где свои, тоже большая церковь? Ну, так, американцы помогли. Есть всегда, мы всегда думаем, почему я это говорю? Я не обвиняю никого. Но слушайте, что я хочу, истину, которую я хочу передать. Мы всегда, наш менталитет, человеческий менталитет такого, что причина, почему я не лучше, чем я сейчас есть, причина, почему я не такой успешный, как тот, или как другой, это потому что у меня нету такие ресурсы, как у него. Мы так думаем. Это потому что у меня нету такой благополучной обстоятельства, как он. Потому что у меня нету такого, как он, у него есть. Есть ли у вас такие мысли? Есть ли у кого-то, кто допускает такое? Допустим, если я скажу, почему вы не миллионер? Вы скажете, потому что я никогда не был в партии. Может быть. Потому что партии не был. Партии, компартии не был. Или потому что мои родственники все были всегда бедные. Или же мы лучше, вот то, что люди чаще всего говорят. Моя папа и мама отвергли меня, когда я был маленьким. Я отверженный ребенок. Вот почему я не состоялся. А у меня никто меня не учил, что можно состояться. Никто не сказал, что нужно стремиться. Но что-то, мы всегда находим объяснение. Может быть, не оправдание, но честный ответ. То есть, иногда это не оправдание. Но иногда мы так честно думаем, что, это я говорю, есть, человеческие вещи. То есть, не потому что мы хотим оправдаться, но мы честно так думаем на самом деле. Что это потому что, у кого-то ресурсы есть, или у меня нет. Или тех из нас, которые умные очень. Мы не указываем пальцы, потому что у него есть ресурсы, возможности, а у меня нет. А мы говорим, это потому что у меня возможностей мало. Или не то, что я не сравнивал себя ни с кем, но потому что если бы мне чуть-чуть бы что-то знать, если бы закончил библейскую школу, если бы мне есть где учиться, допустим, то мы всегда думаем, это потому что у нас не хватает то, что мы имеем. Так? Я не успешен, потому что моих ресурсов мало. Я не успешен, если бы я имел больше того, то, что я сейчас имею, я бы был более успешный. Если бы кто-то мне дал деньги начать бизнес, я бы раскрутился, я бы тоже стал бизнесменом. Если бы я нашел кто-то, кто бы мне помог бы, я бы тоже что-то делал.
То это естественные такие человеческие оправдания. Мы всегда думаем, это потому что у нас либо положение, обстоятельства, ресурсов мало или хуже, чем у кого-то. Или потому что у нас не хватает того, что мы имеем, поэтому мы не можем состояться. Может быть, но истина заключается в том, что Бог видит нас и думает, проблема не в том, чего у нас нет. Проблема не в том, чего у нас нет. А проблема в том, что мы не используем как должно то, что у нас есть. Даже у человека, который думает, что у него вообще ничего нет. Даже если он бомжей, у него все равно что-то есть. И почему он думает, что у него что-то нет или не хватает, это потому что он не использует то, что у него есть. Или он недостаточно использует то, что у него есть. Допустим, когда я буду проповедовать эту проповедь сейчас, вы обнаружите, что у вас все условия, чтобы состояться. В вашем селе даже, в вашем городе, в вашем служении, в вашем призвании, в вашем бизнесе, вы можете состояться 100%. Однако же, я хочу, чтобы вы заметили что-то еще о себе. Многие из нас, мы не можем состояться, потому что мы надеемся на земные ресурсы. На земные ресурсы. На что-то, земные ресурсы, допустим, денег нет. Вот, почему? Если бы у меня были деньги, я бы получилось. Или связи нет. Если у меня будет связь, тогда я что-то сделаю. Или законодательства нет. Если законодательство будет, которое будет способствовать, тогда я буду. Если власть ко мне, я же темнокожий, негр в Киеве, украинцы националисты, особенно власти. Поэтому если бы ко мне лучше относились, я бы состоялся. Если бы обо мне, если мы сейчас, то мы думаем, что нам нужны какие-то земные ресурсы, какие-то естественные ресурсы, какие-то, средства, какие-то поддержки. Но, заметьте, или напишите то, что я скажу. Человек не может изменить то, от чего он сам зависит. Это по-русски понятно, нет? Или непонятно? Очень понятно, да? Если ты зависишь от чего-то, пойми, что все. Ты уже не можешь изменить это. Допустим, если ты думаешь, что ты зависишь от того, что закон изменится, или правительство будет лучше тебя относиться, тогда ты что-то сделаешь, значит ты зависишь от этих законов. Если ты думаешь, что деньги должны быть, когда деньги придут, тогда я что-то сделаю, значит ты зависишь от денег. Все, от чего человек зависит, он не в состоянии менять. Только то, от чего ты зависишь, может тебя изменить. Но ты их не можешь изменить. Если мы зависимы от земли, от земных ресурсов, и мы ожидаем, что что-то изменится в физическом плане, или на земле здесь ресурсы какие-то еще нужны здесь на земле, как тогда мы можем изменить землю? Если мы зависимы от мира, мы говорим, что я хочу изменить мир, я хочу изменить мой город, а я жду, чтобы деньги пришли. Этот мир, деньги тоже в миру. А я хочу менять мир. Мы призваны изменить мир. Как я могу изменить мир, когда я жду, что мир мне должен что-то дать от мира? Если я еще зависимый от чего-то земного или мира чего-то, я не могу менять мир. Поэтому самый главный ресурс, в котором мы с вами нуждаемся, не может быть земной. Не может быть земной ресурс. И не может быть от мира. Если мы хотим менять мир, изменить мир.
Я здесь, я не знаю о вас, но я здесь, чтобы изменить мое поколение. Я здесь, чтобы изменить мир. Если вы хотите изменить ваш город, вы хотите изменить вашу страну, вы хотите изменить этот мир, что-нибудь, хотя вашу семью, это тоже в мире, то поймите, что тогда ваши ресурсы, вы не должны ожидать, что ваши ресурсы, это что должны прийти от мира. Если вы хотите изменить что-нибудь в этом мире, тогда не ждите, что это деньги вам нужны, чтобы изменить мир. Это ерунда. Когда они будут, вы ничего не сделаете. Если вы думаете, что это люди мне нужны, пускай люди придут. Если бы ко мне пришли люди в церковь, я бы что-то сделал. Мне бы столько людей, как у вас. А я вам говорю, когда они придут, ты ничего не сделаешь. Потому что ты ждешь что-то, чтобы пришли из мира, тогда, чтобы изменить потом мир. Ты не сможешь изменить. Если ты хочешь изменить мир, тогда твои ресурсы изменить этот мир. Ты не должен ожидать вообще от мира. Очень сложную арифметику я вам даю. Но потом вы поймете. Это значит, если я хочу изменить мир, и если мои ресурсы изменить мир не должны быть от мира, тогда, значит, должно быть небо. Итак, самый большой, главный ресурс, в котором вы нуждаетесь, чтобы осуществиться в жизни, чтобы осуществить свое призвание в жизни, чтобы исполнить то предназначение, которое вам Бог дает, примите решение, что это не мир, это не в мире, нет в мире, это с неба, потому что тот, который свыше, больше всех. Вот когда твое видение и твоя вера будет засыплена к небу, который выше все, от которого всего, тогда это начало будет решение ваших проблем. Когда ваше сердце будет зациклено на небесное. Вот почему Колоссянам 3:1, первого стиха по 3 стихе говорит, что мы должны смотреть и жить, и смотря на горное, и о горном помышлять. Вот наша проблема. Наше помышление часто о земном, о деньгах, о чем мы говорим, о людях, о законодательстве, о контактах, о связях. Вот почему небо не может вмешаться. Поймите, то есть первая задача, то, что вам надо решить для себя, все. Мои ресурсы, моя надежда на то, чтобы исполнить то, к чему Бог меня призывает, нету здесь на земле. Поэтому заодно пакуйте ваши багажи, ваши все силы, чтобы веровать в небесное, в горное. Тогда вы подложите вашу всю надежду, все ваше упование уже просто на Бога, который есть источник всех других ресурсов, включая денег, людей, связи, власти, законодательства и так далее. Они нужны будут вам все эти земные вещи, но тогда вы не будете жить для них, вы будете только пользоваться ими. Но они никогда не придут к вам, пока вы ждите и надеетесь на них. Они придут к вам только после того, как вы ложите вашу надежду и веру полностью упование на горное. И помышление ваше будет только горное на Бога. Только тогда Бог может высвободить то, что вам нужно на земле, чтобы исполнить то, что вам надо делать на земле. Вот почему Бог позволяет нам пройти через испытание, чтобы мы разочаровались во всем земном. Поэтому, чтобы эта истина дошла до нас, порой Бог пропускает нам через такие горнилы, через такие медные трубы, через такой огонь. Но лучше, чтобы мы научились по опыту других, чем собственные. Аминь. Наш главный ресурс
чтобы изменить мир и чтобы исполнить то призвание, которое Господь дает нам в Боге. Небо. Бог есть настоящее или основа всех других источников. Денег, связи, людей, сила и так далее. Потому что многие из нас, мы часто думаем именно о тех вещах, которые нам нужны. Я, допустим, как пастор, очень много часто думал о служителях, о людях, о деньгах и так далее. Но Бог хочет, чтобы мы принесли наше призвание, вот как апостол Тов читал, что нам надо, как домоправитель. Я всего лишь домоправитель над этим призванием. Я всего лишь домоправитель над этой целью и задачей. Бог говорит, что спасает 1 миллион человек, это мое хозяйство. Я домоправитель над этой задачей, спасение 1 миллион человек. Поэтому я должен взять это задание, это хозяйство, эту цель, эту задачу, взять и вернуться к нему. Вообще, полностью. Вернуться к Богу и говорить: Господь, теперь давай начнем. Все, что нужно будет, начнем высвобождать их по одному. Вот тогда Бог видит, что да, мы на него полагаемся, Он наш источник. Это тот же самый, как Бог, как Иисус. Здесь, в этой истории, которую мы читали. Иисус, заметьте себя в это деяние апостола, в это от Иоанна, что апостол, он говорит: накормите их. Он знал, что делать, но он хочет учить их то, что мы сейчас учим. Он говорит им: кормите их. Они говорят: мы не имеем что кормить. Но один из них нашел что-то. И говорит: Иисус, но они должны были понести это все к Иисусу. Они должны вернуться к Иисусу. От Иисуса все должны. То есть они, допустим, Филипп думал, что то, что им нужно, это динариев. Иисус говорит: вы не поняли. А потом Андрей пришел, он думал, то, что им нужно, это рыба и хлеб. Иисус говорит: вы не поняли все. Даже если вы нашли хлеб и рыбу, это вам все равно не поможет, пока вы не вернетесь ко мне. Поэтому он сказал им: принесите мне. Они должны были взять это видение, это задача, которая, то, что он сказал им, накормите их. Вот это само задание им надо было взять и вернуться к нему, как автору жизни. И теперь от него пойдет инструкции, движение, а потом все начинает идти. Но даже сам Иисус, потому что он еще был во плоти, еще жил здесь на земле, когда к нему принесли этот хлеб, и эти ресурсы, даже он сам вынужден обратиться к самому высшему источнику и ресурсу, к Отцу. И оттуда уже пошло это благословение. Вы понимаете принцип? Так что самый главный ресурс, который у нас есть, это Бог. И когда мы говорим, и мы часто думаем, и мы часто говорим: вот, я не состоялся, вот, у меня еще не получилось и не получается, потому что у меня чего-то не хватает, или чего-то нет, или вот такого, я не знаю, у меня таких людей нет, или таких лидеров нет, или такого законодательства нет, или денег просто нет, или такого спонсора нет, или такой миссии нет. Мы помышляем о земном. Бог говорит: у них есть самый главный ресурс. Они даже не обращают внимания на него. У того и у другого есть Бог. Бог самый главный ресурс есть у нескольких. У всех. У скольких людей есть Бог? У всех нас. Это Он самый главный ресурс. Если мы сможем схватить нашу цель, нашу задачу, и вернуться к нему и говорить: Господь, не могу. Давай начнем что-то делать. Что мне делать? Начинать получать каждую инструкцию от него. Как Иисус сказал: разделите людей по 50 или по 500. Но группируйте их. Пускай мужчины сначала. То это с каждой разные инструкции, которые он дает. А потом он говорит, что
давайте им. И когда они начали это делать, исполнять его инструкции, все, прорыв пришел. Итак, если Бог сказал тебе взять все народы, вы знаете, что какие-то народы, что ты будешь, ты знаешь, с чего нужно начинать? Это просто взять самого себя. Это цель и призвание, которое Господь тебе дал. Просто сам взял себя и отдать себя опять Ему. С этой задачей. Чтобы Он теперь начал сначала вам показывает, вас вести, как вам нужно. И тогда Он начинает обнаружить те ресурсы, которые Он уже заложил в вас. Вы помните, мы говорили, что в каждом мальчике есть папа. В каждой девушке есть много детей. Есть мама. И поэтому в каждом человеке, который имеет призвание, в этом человеке есть все ресурсы, которые нужны, чтобы исполнить его призвание. Но он не знает то, что у него есть. Может быть, он знает некоторые, но он не все знает. Но когда мы сначала возвращаемся к главному источнику, тогда Господь начинает обнаруживать те закрытые в нас способности, те закрытые в нас ресурсы, все ресурсы, которые Он уже вложил для исполнения этого видения. Он начинает высвобождать их, а потом направлять тебя туда, где Он запрятал то, что тебе нужно. Алло, слушайте сюда внимательно. Все, что вам нужно в этой жизни, есть у кого-то уже. Все, что вам нужно, чтобы состояться и быть то, кем вы должны быть, уже есть у кого-то другого. Вот почему, когда мы возвращаемся к Богу, Он в силе направит нас туда, где мы можем взять то, что необходимо для исполнения того видения, которое Он дает нам. Но когда мы не отдаем себя Ему, иногда гордость наша может мешать нам идти туда, куда Он хочет, чтобы идти. Тогда мы не будем совсем легкие в исправлении, как бы flexible, гибкими в Его руках. Но когда мы сначала отдаем себя полностью, тогда мы довольно гибкие в Его руках. А если мы будем гибкие, как глина в руках горшечника, Ему легко привести нас к исполнению и тем ресурсам земным, которые нужно будет для исполнения нашего призвания. Поймите, все, что тебе надо в этой жизни, все, что ты ищешь, все, о чем ты молишься, все, о чем ты кричишь, есть у кого-то. Уже. Запросто ты можешь прийти и получить. Но ты можешь никогда не дойти до этого человека. Никогда даже не заметить этого человека, если ты недостаточно гибкий в руках Божьей, чтобы послушать, чтобы быть послушным. Способность слушаться и исполнять то, что Он говорит. И идти, куда Он направит. Так что, если мы знаем, что Бог это наш самый главный источник успеха, это наш номер один ресурс, тогда у меня вообще уже нет проблем с нашим. Если я смогу себе отдать Ему, если я смогу покорять себе Ему, помышлять о горном и смотреть на Него, и действительно отдаться Ему 100%, тогда я начинаю знать, тогда я должен, если Он источник всего, значит я должен начинать свой поиск того, чтобы начинать изучать и эксплуатировать Бога. Помните, проблема не в том, чего у нас нет, а проблема в том, как мы используем то, что у нас есть. Допустим, Бог есть у всех нас. Проблема не в том, что Бог не может делать все, что тебе надо. Проблема в том, как ты используешь этот ресурс. Самый главный ресурс Бог, который у тебя есть. Поэтому моя главная задача – это начинать эксплуатировать Бога. Как если можно использовать это слово. Это значит начинать целиком и
насыщаемостью, ненасытностью, ненасытно, голодный какой-то жаждой, сумасшедшей жаждой копаться в Бога. Если он самый главный мой ресурс, я должен начинать обнаружить его со всех сторон. Я должен начинать искать его и копаться в нем как можно глубже и разностороннее. Если он есть источник всего, я должен начинать погружаться в нем как сумасшедший. Вы понимаете, что я пытаюсь говорить? Если он есть мой глаз, то есть, поймите, проблема не в том, чего у нас нет или не хватает. Или средства, или ресурсов, или способностей, или возможностей, которого нет. А проблема в том, как мы используем то, что у нас уже есть. Но кроме Бога, есть другие ресурсы, которые у нас есть, которые мы еще будем во втором половине уроков изучать. Есть другие ресурсы, которые у вас на сегодняшний день уже есть, кроме Бога, который может уже привести вас к успеху в вашей церкви, может уже привести вас к успеху в вашем бизнесе, может уже гарантированно привести вас к успеху. То, что Бог уже вам дал, который я вам дам сейчас, который я перечислю вам, который уже без никакого особенного этого самого, умствования, может уже гарантировать вам успех. Филиппийцам 4:13. Кто помнит, что там? Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Вот это то, что Павел обнаружил. Что оказывается все во Христе уже. Все уже во Христе. Все закрыто в Иисусе. Если это так, значит и я тоже все могу. Почему? Потому что он посвятил себе до того познанию Христа. Он говорит, что я все считаю за ссор. Филиппийцам 3:8. Я все считаю за ссор, чтобы познать его и силу его воскресения. То есть, потому что он понял, что во Христе все задержано. Потому что он есть все, наполняющий все во все. Потому что он понял, что если все в нем, Боге, во Христе, тогда я тоже все могу. Потому что я уже посвятил себе раскрытие Христа. Познанию Христа. Значит, я все могу. Очень часто мы, христиане, говорим это, цитируем это местописание. Я все могу, и мы ничего не можем. Только говори. Я все могу, ерунда какая-то. Я исповедую ерунда. Надо понять суть слова, не просто говорить цитировать. Вот человек, который это сказал, он посвятил все Христа, он раскрыл для себя Христа, он углублялся в Христа. Вот почему все может во Христе. А потом тебя приводят ракового больного или больного спида, ты молишься и ничего не происходит. И ты говоришь, ты все можешь, почему ты это не сделал? Если ты все можешь, почему ты этого не сделал? Потому что это зависит от того, насколько Христос обнаружен тобой и раскрыт в тебе. Почему? Это зависит от того, насколько ты раскрыл его, насколько ты в нем. Настолько же ты сможешь. В общем дело. Поэтому, когда мы говорим о том, что у нас все есть Бог, как наш Бог, наш Отец, наш ресурс. Но больше делает тех, которые посвятили себе пользование Бога, эксплуатирование Бога, то есть поиска Бога. Откройте, пожалуйста, Притчи 29:13. Притчи 29:13. Бедный и лихаимец встречаются друг с другом, но свет глазами того и другого дает Господь. Алло, заметьте то, что я скажу. И бедный, и богатых людей, которые есть в этом мире, у них есть одно общее. Вы знаете какой? Бог создал их обоих. Но кто из вас знает, когда я рос, Боже мой, я думаю, что все вы, наверное, имели такие мысли. Когда я рос в Африке,
Вы знаете, я так жалел, проклинал всех. Родителей, судьбу, Бога, страну, все что угодно. Потому что я думал, что все в этой жизни определяет из-за того, что у меня нет. Почему я не родился в богатой семье? А там была, большая разница. Вот как сейчас в Новой Украине. Сейчас разница между бедными и богатыми. И я был, у нас такая трагедия случилась, что, мы стали самыми бедными людьми почти в городе. Для того, чтобы я пошел в школу, мне пришлось ходить по джунглям, чтобы продавать не фрукты, а дрова. Собирать, рубить деревья и носить в голове. Вы видите, как вы иногда смотрите на картины. Я сам был таким. Поэтому эти африканцы, которые вы видите, иногда вы можете меня видеть. Это ребенок 9 лет. Носил дрова. Поэтому я проклинал все. Я думал, моя беда в том, чего у меня нет. Хотя до 6 лет меня возила в школу машина. Но к 8 годам я уже вот так живу. Я не помню, когда у меня была следующая моя обувь. То есть я думал, я проклинал все. Все. Я думал, это всех виноват. Мои родители виноваты, Я просто думал, почему я не родился в богатой семье? Почему я не родился в богатой семье? Или почему Бог одних делает богатые, других делает небогатые? Кто задумался об этом когда-то? Может быть, у вас не так остро стоит. Но я думаю, в каждом обществе такое. Да. Почему вы не в Америке родились? Почему я не живу в Америке? Да? Это тоже типичный вопрос на Украине уже теперь. Но или почему не в Восточной Европе? Почему мои предки не выехали? Хотя бы в Германии. Или даже если в Китае ничего. Или в Польшу даже еще в Беларуси. Мы сейчас так думаем. Но это вопрос и соображение незнания Бога. Не знающий Бога. Бог не создает богатых людей. Это интересно вам записать. Бог не создает ни богатых, ни бедных людей. Бог не создает богатых людей. И Бог не создает ни богатых людей, бедных людей. Нет. Бог создает людей с богатым потенциалом. Бог создает каждого человека. Просто Бог создает человека. Все. Богатым. Каждого человека с богатым потенциалом. Каждого. Вы, конечно, помните Бытие 1:31. Написано, что все, что он создал, что он говорил о нем, все хорошо. Вы помните Бытие, 1 глава, 28 стих. Он говорит человеку, плодитесь, размножайтесь. То есть все, что он создал, он благословляет. То есть у него нету, он не создает богатых. Но и здесь написано также, в этом стихе, который мы читали, притчи, что Бог, 29:13, Бог и бедному, и бедным, и богатым дает свет в глаза. Бог дает свет глазам и бедного, и богатого. На английском это говорится там, что Бог и бедному, и богатому дал глаз. Так просто говорится. И бедному, и богатому Бог дал глаз. Допустим, глаз – это один из наших ресурсов. И бедному, и богатому Бог дал глаз. Но один способен был видеть, а другой только смотреть. Другой только смотрит. То есть, вы знаете, что есть большая разница между смотреть и видеть. Вот. Разница между богатым и большим, и бедным, именно в этом и заключается. Одни смотрят, а другие видят. Бедные смотрят на мир, на все, и удивляются или жалуются.
А богатые видят. Не только смотрят, но они способны видеть, пока они смотрят. Они способны не только смотреть, но видеть то, что они смотрят. Вы не поняли, да? Допустим. Кто-то смотрит на Софию и говорит, интересная женщина. Все смотрят на нее. А кто-то смотрит и видит, вот в этой женщине есть то, что мне нужно. Я должен у нее что-то взять. Пока ты смотришь, ты всего лишь зритель, ты бедный. Но когда ты начинаешь видеть, это начало твоего богатства. Кто-то смотрит на экономику Украины и говорит, ой-ой-ой, инфляция. Гривны падают. Катастрофа. Экономический кризис. Смотрит. Но кто-то смотрит и видит, что самые большие заработка, самые большие деньги во всех странах мира и по всей истории зарабатывается во время кризиса. Но также во время кризиса люди, больше людей, чем когда-нибудь теряют деньги. Поэтому мы можем смотреть на Украину и говорить, как это так? У меня нету спонсора. Или пожертвований здесь мало. Или нету у нас здесь зданий. Или, я не знаю, мы можем смотреть на проблему. Но одни будут смотреть на проблему, а другие будут видеть возможности. Допустим, когда у нас было гонение, вы знаете, как я молился? Мне было тяжело. Сначала я молился, Господь, реши этот вопрос, как можно быстрее. И что-нибудь сделай, я. Но я быстренько понял, что он ничего не делает. Тогда я изменил мою молитву. Я начал молиться, Господь, я прошу Тебя, пускай это гонение не закончилось, пока я не пойму то, что Ты хочешь мне дать через него. Вы не поняли? Я говорю, Господь, пускай это гонение продолжается, пускай эта проблема не закончилась, именем Иисуса, пока я не пойму и не возьму то, что Ты хочешь мне дать через это гонение. Я вам скажу, вот эта молитва, одна из самых тяжелых, которые мне пришлось молиться. Но она также самая выгодная. Это, видите, во мне самом уже сразу была видна разница. Вначале, когда я молился вот так, я смотрел на обстоятельства, которые со мной происходили. Но когда я начал видеть, моя молитва изменилась. Вот почему здесь говорится, что и бедному, и богатому Бог дает свет глаза. Бог дает глаза видеть. Но одни видят, а другие только смотрят. Видите? Почему одни успешные, почему другие не успешные. Почему одни богатые, почему другие бедные. Другое место Писания. Притчи 22. 22:2. То, что я говорю вообще сегодня, слишком сложно, нет? Вот, допустим, когда мы говорим о ресурсах, я говорю, что Бог наш главный ресурс, да? Допустим, глаза, тоже наши ресурсы. Почему я говорю за глаза? Вот глаза, тоже наши ресурсы. Что ты видишь? Многие люди приходят, живут в Киеве, даже пасторы, служители. Мне просто интересно наблюдать за нашими моими коллегами в Киеве и в Украине. Люди смотрят, они слушают, что церковь Sunday растет, ну? Когда мы встречаемся, делают вид, что это не я, это не наши, это не он, это не у него церковь растет. Это только какой-то, парень как мы. А когда конференции,
не приходят специально. Когда разговор идет между собой, ну, у них через церковь растет, потому что, наверное, оттуда, когда им помогают. Они же иностранцы. Ну, разные поводы. Видите, а некоторые в Киеве еще здесь говорят, если там что-то получается, значит, что-то там есть. Разница. Одни смотрят, другие видят. И эти, которые так говорят, что это есть, они приходят, сидят, не считают себя ущемленным, потому что понимают, что то, что мне нужно, в этой жизни уже у кого-то есть. Нет ничего нового по солнцу. Но способен ли я видеть и брать? Или я только смотрю и комментирую? Окей. Притчи 22:2. Богатые и бедные встречаются друг с другом. Того и другого создал Господь. Что это значит? Это значит, Бог не создает богатого или бедного. Бог создает человека. Или, Бог создает людей, из которых одни становятся богатыми, и другие становятся бедными. Вы не поняли? Встречаются на улице бедные и богатые. Того и другого создал Господь. Бог создал их одинаковых, значит. Того и другого Бог одинаковый создал их, одинаковый дал им, ресурсы внутри, вложил в них, потому что у каждого из них есть свое призвание, то, кем они должны стать кем-то. Но одни пошли и становились ими, раскрыв свои ресурсы и употребивши их, а другие стали бедными. Не потому, что у них не было чего-то, родителей богатые, родители или образование, или чего-то. Нет, не в этом проблема. Это потому, что ресурсы, которые у них были, они не использовали. А какой это самый главный ресурс, который у них был? Бог, который создал его. Это самый его большой ресурс. Если он будет отдавать себе ему и эксплуатировать Бога, и раскрывать себя Бога, он не может остаться бедным. Во всем дело. Как мы используем ресурсы, которые у нас есть. Или глаза. Что это ресурсы? Работа. Это большая вещь. Притчи 12:11. Один работает с Богом, один работает с глазами, один работает с умом, с головой, а другой ждет, что что-то произойдет. Вы знаете, когда мы ждем и ожидаем, что что-то произойдет, или ждем какой-то феномен, чудо, что что-то должно произойти. Вы знаете, как это называется? Лень. Ничего само собой не происходит. Поймите, друзья, если эта кафедра здесь стоит, и никто не тронет, без давления ничего не двигается в этой жизни. Она будет стоять здесь еще 10 лет, пока что-то не тронет. Все двигается при прикосновении, при давлении. Нужно приложить усилия ко всему, чтобы любое движение было в любом направлении жизни. Если вы хотите, чтобы движение было в вашей церкви, вы должны приложить усилия. Если вы хотите, чтобы движение было в вашей финансе, требуется усилие. Это закон природы, это закон естества, это закон не только физики, это закон духа. Если не будет приложено какое-то усилие или давление к чему-то, все обязано остаться положение статичности, положение
недвижимости, пока вы не приложите какое-то усилие. Это усилие называется во многом работа. Но работа не всегда физическая работа. Не каждая работа есть физическая. Но хотя бы умственная, молитвенная, поиски. Что это есть работа. Учеба есть работа. 12-11 причин. Кто возделывает землю свою, видите? Если кто-то возделывает землю свою, заметьте себе слово свою. Это говорит вам о чем-то. Вы знаете о чем? У каждого уже есть своя земля. Скажи кому-то, у тебя есть земля, которой нужно возделывать. Это значит, кроме того, что вы сами земля, кроме этого, не это сейчас речь идет, но речь идет о том, что всякий, кто рождается сын, всякий сын, кто рождается в доме, имеет свой удел. И кто из вас рожден в этом доме, или вы не законорожденный, кто-нибудь есть такой? Мы все законорожденные у Бога, правда? У вас есть свой удел. У вас уже есть своя земля, друзья. Вы можете быть успешны на 100%. Бог об этом уже позаботился. Но когда мы не отдаемся Богу полностью, когда мы не эксплуатируем Бога, когда мы не раскрываем, мы не находимся в поиске Бога, мы не становимся, гибкими. Алло, парень, мальчик, опустись. И когда мы не ищем Бога, мы не отдаемся себе, и мы не становимся гибкими в руке Божьей. Конечно же, иногда мы оставляем нашу землю невозделыванной. Даже порой не замечаем, что у нас есть земля своя, удел. Однако здесь написано, кто возделывает землю свою, возделывать – это работа. Кто возделывает землю свою, тот будет насыщаться хлебом. Видите, последовать, не последовательность, обязательность, не обязательность, как это называется? Закономерность. Вот, спасибо. Вот кто-то думает там. Закономерность. Это закон закономерности. Кто возделывает землю, тот насыщается хлебом. Поэтому напишите себе, случайных успехов не бывает. Нет случайных чего? Успехов. Там, где есть успех, значит, что-то стоит за этим успехом. Поэтому, когда я вижу успешных людей, я хочу видеть, что там стоит за ними. Я хочу копаться в нем, я хочу интересоваться, я хочу учиться у него. Даже вы не представляете, я учусь у людей, у кого 200 человек в церкви. Хотя на сегодняшний день у нас больше 10 тысяч уже в нашей церкви. Это только люди, которые ходят на служение в воскресенье. То есть, позавчера, воскресенье прошлое у нас было здесь 10 тысяч человек. 2 служения у нас было по 5 тысяч, наверное, больше чуть-чуть. А вы, конечно, знаете, что не все люди ходят в церковь по воскресеньям. Но я все еще учусь у людей, которые 200. Если я вижу, что у кого-то что-то получается хорошо, я гоню за ними. Потому что нет случайных успехов. Если у них что-то получается где-то там, значит, что-то у них есть, что я должен знать. Потому что только тот, кто возделывает свою землю, насыщается хлебом. Значит, он что-то делает, которое мне еще не открыто.
Поэтому за каждым успехом есть какие-то тайны. За каждым успехом есть какие-то тайны. Know-how. Это как know-how. Или как вы по-русски говорите? Know-how, да. Кто возделывает землю свою, тот будет насыщаться хлебом. А кто идет по следам празднолюбцев, тот скудоумен. И знаете, скудоумен, он не думает. Он думает, что все должно быть автоматически. Я буду молиться, и все будет. Сиди там. Сиди там. Скудость ума называется. Надо ездить. Видите, почему написано притчи 4:8, 4:7, что приобретай разум. Чтобы купить разум, надо купить его. Приобретать значит за день. Написано, что всем именем твоим приобретай мудрость. Это значит именем твоим, твои крубашки, твоим галстуком, твоей машиной, продай и купи мудрость. Во всем дело. Если ты не покупаешь мудрость, ты думаешь, что я не жал купить кассеты, не жал купить книги. Потому что ты рассчитываешь, что надо покупать, ты рассчитываешь, что надо мне купить новые трусы. Носки или что-то такое. Ты все понял превратно. Это называется скудость ума. Так называется это дело. Потому что мы, друзья, уже привыкли больше оценивать материальные вещи дороже, чем духовные. Мы проходим мимо кассеты, которые стоят 2 гривны, мы думаем, слишком дорого. А ты купил хлеб только что вчера за 5 гривны. Ты думаешь, что хлеб важнее этой кассеты? Сиди там и гнет. Это называется скудость ума. Это называется скудость ума. Вот почему написано, что приобретай разум. И всем именем твоим покупай. Приобретай мудрость. Потому что потом эта мудрость, которую ты купишь сегодня, возвеличит тебя. Прославит тебя и наденет на твою голову прекрасный венок. Во всем дело. Но когда мы начинаем больше влаживать какие-то еды физические или материальные, мы этим самым хороним свое будущее, свое завтра. За счет сегодня. Пускай Бог избавит нас от скудоумства. Или как называется? Скудоумие. Но я вам скажу, тот, кто возделывает свою землю, хочет не хочет, насытится хлебом. Но просто надеется и мечтать, что вот, я думаю, я молюсь. Без возделывания ничего не дает. Ну, это подтверждается в притче 4:10. Можно открыть? Притчи 4:10. Я сказал 4:10. 10:4, вернее. Притчи 10:4. Ленивая рука делает бедным. А рука прилежных что делает? Обогащает. Рука только прилежная обогащает. Кто не прилежный в своем деле не имеет права надеяться на обогащение. Алло, в этом мире, на этой стороне планеты, друзья, только прилежная рука обогащается. Я говорю, только прилежная рука обогащается.